Всем привет, с вами Елен. Сегодняшний расклад у нас что стучит, что гремит, что вот-вот должно ворваться в вашу жизнь. Итак, смотрим, что же стучит. Смотрите, а здесь у вас какой-то уход. Здесь уход. У кого-то, может быть, это уход с работы. У кого-то это уход из отношений. Или уход из какого-то общества, от каких-то людей. Может быть, даже кто-то поймет, что от родственников нужно отделиться. Но какой-то уход. То есть вы не можете принять решение, где-то внутри вы понимаете, что все, здесь уже невозможно строить, да, уже, то есть в сердце столько много боли, да, и вы понимаете, что так дальше не может продолжаться, что нужно идти, двигаться дальше, но вот страхи не дают, то есть вот здесь девушка стоит, она перед домом, да, войти в эту дверь, не войти, что за дом, останется ли она хозяйкой в нем, или же придется идти дальше. Страхи и сомнения мешают ей. Но здесь карта говорит: проработайте страхи. Наш мозг так работает, что все неизвестное его пугает, но на самом деле, да, пришло время вам идти, двигаться дальше. Прям все, вы это осознаете, но только решиться на это не можете. Вам последний шаг остался, решиться. То есть уход. Может быть, кому-то действительно в какое-то общество уйти, с этого общества, вы понимаете, что это уже не ваше. Ну, вы уже переросли это. Потому что здесь знания, смотрите, вот отшельник, он говорит о знаниях, король поддуб, да, здесь в этих картах. То есть он говорит о том, что все, пришло время кому-то учеником становиться, а кому-то и учителем. Кому как пришло время. Суть в том, что, да, видите, у него мешок знаний, у него фонарь, он четко подсвечивает и знает, какой путь, куда идти. То есть пришло время знаний. То есть в некое одиночество уйти, в некое перерождение, потому что все, вы пришли к этому, что вам пора идти какие-то знания реализовывать, то есть понимание, кто я, зачем я в этом мире, куда мне идти, а там вас не понимают, не слышат, там не ваше уже, все, переросли вы это, и вам пора в эти знания идти. Также король мечевой говорит, что здесь трезвый, безэмоциональное состояние нужно некое приобрести. Понимаете? То есть, когда вы возьмете под контроль свои эмоции, да, то есть вместо испытывать боль, нужду, вы начнете понимать, что эту боль вы причиняете сами себе своими мыслями, да. То есть эмоциональный взрыв ничего не поможет вам, а наоборот только ухудшит. Когда вы сможете контролировать себя и спокойно, разумно делать поступки, которые принесут вам как раз-таки рост. Потому что, король поддуб, это говорит перерождение, а перерождение это рост. То есть трезвое понимание, как это сделать и что нужно сделать. Уход, я говорю, здесь вы уйдете. Откуда-то пойдете дальше, то есть подниматься, развиваться. Что у нас еще гремит? Что у нас? Слушайте, а здесь кто преодолеет, вы понимаете, да, вы преодолеете здесь в любом случае эту ситуацию. Когда вы преодолеете и уйдете, здесь у вас появится творческая энергия. То есть энергия творить, становиться творцом. То есть некое творение у вас откроется. Возможно, у кого-то откроются какие-то таланты. Вы откроете в себе. Они всегда были у вас, эти таланты. Но вы только обнаружите их и начнете их применять. И эти таланты вы сможете реализовать очень серьезно. Это новый путь, когда рыцарь жезлов говорит, да,
что когда вот у вас энергия, вы полны энергии, вы почувствуете, что да, я могу реализоваться там, где я, допустим, даже и не думал, даже не мечтал, я могу это. Откроет для вас пути, новые дороги. Так же само, вот пятерочка жезлов говорит, что вам, да, вам придется где-то показать лидерские качества, вам придется где-то проявить себя, где-то, ну, раскрыть, что вы, кем вы являетесь, то есть заявить о себе. Заявить о себе, что вы этим обладаете, что вы уже некий мастер даже. Понимаете, у вас откроется это, и вы, вот развитие начнется, и прям сразу откроет дороги, и вы почувствуете себя уже на коне, и вам останется только заявить, что вы этим обладаете, вы можете, и вы это откроете. Откройте, то есть миру, люди узнают, что вы обладатель этого. Это развитие. Так же само, смотрите, у вас все получится. Вот прямо сейчас Вселенная говорит, даже не переживайте, у вас все получится. У вас получится обойти острые углы, то есть ум, что здесь королю мечевой говорит, что вот семерочка мечевая говорит, что именно ваше внутреннее безэмоциональное состояние, когда вы умом будете принимать решения, то есть не эмоционировать на кого-то, а наоборот отойти в сторону и дать проявиться ситуации в полное. То есть вежливость, то есть кто-то агрессирует, а вы вежливость человеком, поможет вам, то есть быть на коне победителем. Здесь вы сможете вот этим умом, преодолевая эмоциональное состояние, то есть разрешить все самым наилучшим путем. То есть волки целы, и, вернее, овцы целые, волки сыты. То есть здесь вам все, как говорится, острые углы обойдете, и добычу добудете, и сами никуда не попадете. То есть сами выйти живым из ситуации, да, ну вот как здесь охотник описывается. То есть у вас все получится, даже не сомневайтесь. Главное, сохраняйте вот это ум, спокойствие, чтобы не было эмоциональных. Спокойно ум вам все поможет преодолеть, понимаете? Так же само вот пятерочка кубков говорит, да, здесь девушка сама выливает, да, из кубков, видимо, уже испорченный продукт, да, и она понимает, что все, дальше нельзя эту ношу нести с собой, и нельзя это принимать в себя вовнутрь, и нельзя, то есть это уже пора вылить. То есть старое, прошлое, все, что было напитано, допустим, ваши мысли, ваше эмоциональное состояние, это нужно отпустить, вылить, почистить себя изнутри, да, и идти дальше в путь, потому что дальше вы можете в этот кубок наполнить все, что вы захотите, понимаете? То есть все, допустим, если здесь было что-то, какой-то напиток, который испортился, его нужно вылить, сосуд помыть и налить все, что вы хотите в этот сосуд. Любой, что вам заблагорассудится. Попробовали, это не нравится, то есть вы уже не будете это держать так долго. Один раз стоит отпустить и вылить, и понять, да, что можно другим наполнить это все. То есть вы уже не будете теряться, вы уже попробовали, допустим, вам не понравится, вы сразу же выливаете, мойте и наливайте новое. И вы будете, то есть новые дороги спокойно преодолевать. Вы осознаете, вы отпустите все прошлое здесь. Сами сумеете, смотрите. И также вот тут жезл говорит, что после того, как вы отпустите прошлое, у вас откроется кучу шансов. У вас шансы на каждом шагу. Творческая энергия и творческий шанс. То есть становиться творцом, реальным творцом. Вас на пути ждут шансы. Прям смело меняйте, смело действуйте. Не бойтесь одиночества, вы сумеете его принять и понять, как именно в одиночестве познается, насколько вы творец, насколько вы ни в ком и ни в чем не нуждаетесь, оказывается, и что все вы можете создать себе, все, что захотите. Вы это постигнете, смело идите туда. Вот такое вот ждет вас. Смотрите, здесь развитие, здесь успех. Давайте совет спросим. Совет у Вселенной, что она вам посоветует здесь.
Ну, здесь вот как раз-таки совет проработать эмоции. Здесь рыцарь мечевой говорит об эмоциональных неких колебаниях, да, что он здесь резкий, здесь можно сгоряча что-то натворить. Вот это эмоционально вам очень нужно проработать. Вот здесь две карты было в раскладе. Что король мечевой? Это умные решения, умные поступки, хладнокровное такое, безэмоциональное. Что семерочка мечей говорит? О том, что тактика, да, то есть подойти тактично, подойти с умом вам поможет выйти из всех сложных ситуаций, то есть абсолютно победителем. Вот здесь вам говорится, проработайте свое эмоциональное состояние. Никогда не действуйте сгоряча, то есть свободно. Свободно и легко. Что бы ни вошло в вашу жизнь, принимайте это легко и свободно. Смотрите, рассматривайте его, для чего оно вам пришло, чему хочет вас обучить эта ситуация. Не эмоционируйте, а спокойно будьте наблюдателем. Ну и также шестерочка мечей говорится. Время пришло. Время пришло идти дальше. Эта карта, да, она тоже говорит о неком унынии, да, что приходится уплывать, приходится уходить, уезжать. Не бойтесь себя менять жизнь, не бойтесь уезжать, переезжать, все что угодно. Смело идите, вы уже понимаете, вы давно уже понимали внутри, что вам пора в путь, что здесь развития нету. Пора развиваться, потому что жизнь не состоит с этого, она состоит с разного другого. И вы здесь, да, примите решение и смело идите. И не переживайте, у вас вот конь говорит, что на пути найдутся люди, которые поддержат вас, на пути найдутся те, кто с вами вместе будет идти. Вы не будете одиноки, у вас найдется всегда поддержка. Куда бы ни пришли, у вас найдутся люди, которые поддержат вас. Ну и вы в любом случае будете получать новые шансы на некое возрождение, перерождение, кто чего ищет. И урожай вы получите. Все, что посеете, то и пожмете. Вы получите урожай в любом случае. В этом даже не сомневайтесь. И берите, также эта карта говорит, берите все, что вам дается. Не игнорируйте. Дается, берите, пробуйте, смотрите. Все принесет свои плоды. Что еще скажет? Да, вот опять же говорит двоечка жезлов. Хватит находиться в ситуации, когда вы ожидаете, в неком ожидании чего-то, кого-то ждете. Не ждите от мира чего-то. Мир ждет, когда вы изменитесь. Как только вы начнете идти и начинать брать, идти что-то делать, все сразу начнет меняться мгновенно у вас. Хватит ждать, у вас дана энергия, чтобы двигаться и брать, идти вперед. Путь развития. Также вот ведьма говорит, что вы, да, вы творец, вы будете открывать в себе Творца. Вы будете понимать, что вы умеете, вы обладаете. Оно на ходу будет у вас все раскрываться. Все ресурсы у вас есть для этого. Здесь вот все ресурсы, вот здесь на столе, то есть кубки, пентакли, жезлы, да, здесь вся энергия. Вы обладаете всеми энергиями, и вы творец. Вот она здесь варит свое зелье, она творит. Она творит и знает, что она делает. Это должно сделано быть так, чтобы не причинить вреда себе, в первую очередь, не причинить вреда природе и никому другому живому. То есть она знает, что она отвечает за свое творение. Полностью взять ответственность на себя. А для того, чтобы творить, у вас есть все ресурсы. Вы обеспечены этим. Вас Вселенная обеспечит по пути всем. Будьте уверены в этом. Также Верховная Жрица говорит, что, опять же, о творении, о том, что все, что тайное, оно станет явным. Для вас будут открываться на вашем пути, все тайны будут открываться, вы будете познавать то, чего не знали. Это работа с подсознанием, это работа, особенно если женщинам выпадает эта карта, это открытие
в себе, то есть таких каких-то вот даров, да, то есть это и человек может исцелять научиться, человек может ясновидение открыть, все что угодно, то есть такие таланты, такие дары, открытия, и тайны будут становиться явно, вы будете на пути своем открывать эти тайны, постепенно, но будете открывать, так что смелее в путь, хватит оставаться в позиции, то есть выбора. Такой был расклад на сегодня. Расклад хороший, очень позитивный. Я поздравляю те, у кого будет все реализовываться в жизни, те, кто будут развиваться, люди. Благодарю за просмотр этого расклада. Благодарю за лайки, за подписки, за комментарии, за любой энергообмен. Всем любви, всем счастья. До новых встреч.